Короче. Так. Короче, господа. Это Blue Moon. Это Серега. Это Мисцо. И, конечно же, ребрышки барбекю. Короче, вся диета идет нахрен сегодня после гоночки. И я буду отдыхать как хочу. Даже маффин есть. Тут даже без маффина-то. Пюрешечка, коулслошечка. Ну что это? Вот, блядь. Ебанулся. Блядь. Под нос просто. Они кобылу замочили. Не кобылу, свинилу. Ну, свинилу. Большую свиную женщину. Ну что, начинаем. Ну, я... Мне тяжело говорить, но все сожрано. Серега победил. У меня осталось одно ребрышко. И I can't eat this shit anymore. Вот как я скажу. По-английски перешел на французский. Короче, это уже второе пиво. Все. Это конец. Серега победил. Но у нас еще есть два маффина, которые мы возьмем с собой на вечерний променад, да? С чайком. В общем, вечеринка началась уже неплохо, но ребрышко я не сожрал одно.